الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Всевышний Аллах обратил внимание верующего особенно на то, чтобы он стал истинным поклоняющимся и принял высокую нравственность, потому что без этого претендующий на обладание веры не может называться настоящим верующим. Если с одной стороны признаком верующего является то, что он является поклоняющимся, то с другой стороны также необходимым для него является отстранение от суетных вещей. Не может быть такого, чтобы человек был верующим и одновременно с этим совершал безнравственные вещи. Как правило, обычно человек становится безнравственным тогда, когда он высокомерен. Поэтому Всевышний Аллах сказал о слугах Всемилостивого: «Они ходят по земле смиренно». И тот человек, который обладает смиренностью, не только уклоняется от споров и раздоров, но и более того, склоняется к миру и примирению, и он обладает также высокой нравственностью. И когда обладающий высокой нравственностью человек следит за тем, чтобы обрести благоволение Всевышнего Аллаха, и вместе с этим он прилагает усилия для выполнения своих обязанностей поклонения Всевышнему Богу, тогда его состояние называется состоянием истинного верующего. То есть истинно верующий является поклоняющимся и смиренным. Да, верно также и то, что у каждого человека есть разные силы и способности, и люди различаются физически. Иногда у человека возникают временные обстоятельства, которые становятся для него препятствием. Поэтому каждый человек всегда и в любом положении не может сохранить высокий уровень своей нравственности. Также он не может постоянно сохранять тот уровень поклонения и молитв, который ожидается от верующего для его духовного развития. Поэтому Всевышний Аллах даровал верующим облегчение в соответствии с их обстоятельствами. Иногда человек говорит, что некоторые дела для него совершить невозможно, и поэтому он их не совершает. Но говорить это неверно, по крайней мере в отношении религии ислам. Например, Всевышний Аллах повелевает верующему, что совершение молитв для него обязательно, и вместе с этим Он предоставил ему много облегчений. Например, тому молящемуся, который по каким-то причинам не может молиться стоя, Он разрешил молиться сидя. А тот, кто не может совершать молитву сидя, бывает, что человек из-за какой-то болезни или по каким-то другим причинам бывает настолько слаб, что он не может даже сидеть. В этом случае ему разрешено молиться лежа. И при этом нет никаких особых условий, как ему надо лежать, поэтому он может лежать так, как ему удобно, потому что он больной и слабый, и поэтому он может молиться так, как ему удобно. А в случае путешествия или по каким-то другим причинам разрешено сокращать молитвы и соединять молитвы, поэтому никакой человек не может сказать, что ему невозможно совершать молитву по какой-то причине. Более того, даже для тех людей, которые работают в таких условиях, в которых их одежда загрязняется,
тоже повелено совершать молитву. И если им недоступна чистая одежда, то они могут совершать молитву в той же самой одежде, которая на них. И также, если недоступна вода для омовения, то они могут сделать таяммум, ритуальное очищение без использования воды. То есть ни один разумный человек не может согласиться с тем, что какой-то человек не может совершать молитву под каким-либо предлогом. То есть для человека обязательно совершать молитву при любых условиях, пока он находится в сознании. Так что неправильно утверждать в отношении молитвы, что при некоторых обстоятельствах нам невозможно ее совершать. Когда у некоторых людей спрашивают, почему они не совершают молитву регулярно, то они прибегают к различного рода уловкам. Такие люди, прибегающие к различным уловкам, просто отдаляются от веры. Поэтому каждый из нас должен обратить на это особое внимание. В пятничной проповеди во время открытия мечети в Ирландии я обратил внимание членов общины к поклонению, и после этого один миссионер из Америки и еще несколько человек из других мест написали мне, что количество молящихся в их мечетях увеличилось. Отсюда стало ясно, что люди не приходили в мечети не из-за того, что им препятствовало что-то, или для них это было невозможно. Напротив, это было только проявлением их лени. И когда их внимание было обращено к необходимости совершать молитвы, это оказало на них положительное влияние. Но очень необходимо, чтобы это влияние осталось постоянным. Особенностью верующего является то, что когда его внимание обращается к какому-то доброму делу, то он начинает совершать его с большей активностью. Молодежные организации и женские организации должны приложить усилия для того, чтобы молодежь привыкла регулярно совершать молитвы, потому что в этом возрасте они здоровы и могут совершать поклонение так, как это следует. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, тоже обратил наше внимание к этому, сказав, что совершать поклонение должным образом легче в молодости и при наличии здоровья. Человек должен понять, что он должен выполнять обязанности, выполнять которые ему повелел Всевышний Бог, даже в том случае, когда ему приходится принуждать себя к этому. Когда у человека есть все необходимые условия, он тем более должен выполнять свои обязанности. Будучи здоровым, очень необходимо совершать молитвы и поклонение в знак благодарности Всевышнему Аллаху. Так что нам необходимо уделять этому особое внимание и прилагать большие усилия, потому что без этого наша вера не может быть совершенной. Теперь я перехожу к другой теме и расскажу о том, что является хорошей нравственностью. Одним из выдающихся качеств людей, обладающих высокой нравственностью, является правдивость и способность постоянно сохранять в себе правдивость. Особенностью верующего является то, что он всегда придерживается правдивости, и ложь даже близко не подходит к нему.
И это возможно только в том случае, если ложь ему крайне ненавистна. Но на практике, к сожалению, мы видим, что люди в различных ситуациях опираются на ложь. Иногда некоторые люди говорят, что у них не было никакого намерения говорить неправду, и ложь сорвалась у них с языка просто по ошибке. Например, когда некоторые люди подают заявление на предоставление им статуса беженца, они сообщают некоторые неверные вещи и потом оправдываются, что у них не было намерения это говорить, и это случилось по ошибке. Но если нет привычки, то человек даже по ошибке не может говорить неправду. Но, как бы то ни было, Всевышний Аллах всепрощающий, и Он прощает таких людей, которые осознают свою ошибку, но в этом случае им необходимо устыдиться своего поступка. А если какой-то человек солгал, и затем не испытывает никакого стыда от этого, и этой ложью он причинил кому-то ущерб, и не попытался каким-то образом уладить это, а напротив, старается доказать, что его ложь является истиной, или утверждает, что без этой лжи он никак не мог обойтись, то такой человек не может называться твердо придерживающимся своей веры и обладающим хорошей нравственностью. Такой человек, безусловно, должен понять, что он не находится на верном пути. Затем, в связи с нравственностью, Всевышний Аллах изрекает: «И говорите людям добрые слова». То есть, относитесь к людям мягко и по-доброму, и относитесь к ним достойным образом. Теперь посмотрите, обычно человек не разговаривает с людьми грубо, несмотря на то, что у некоторых людей даже их натуре присуща грубость. Но они не проявляют ее постоянно. И то, что Всевышний Аллах сказал: «И говорите людям добрые слова, и относитесь к ним по-доброму», Он это повелел этим людям, чтобы они создали в себе мягкость, вместо грубости и высокомерия, и никогда не произносили те слова, которые могли бы причинить кому-то боль. И не будьте теми, над кем одерживает верх гнев из-за каждой мелочи. Но, как я уже сказал, некоторые люди по своей природе сразу начинают проявлять ярость. Таким людям, если после того, как они нагрубили и потом сожалеют об этом, и стараются возместить тот ущерб, который они нанесли чувствам человека, или ущерб какого-то иного рода, и раскаиваются и просят прощения у Всевышнего Аллаха, Всевышний Аллах говорит: «Дверь покаяния открыта для них, и их раскаяние принимается». Но те люди, которые не обращают внимания на это повеление Всевышнего Аллаха и продолжают творить насилие и жестокость, и затем не испытывают никакого рода стыда от этого, не только безнравственны, но и более того, они являются грешниками по причине нарушения ими повеления Всевышнего Аллаха. И поклонение таких людей ничем не помогают им. Таким образом, Всевышний Аллах дает надежду на прощение тем людям, которые, совершив какой-то поступок, находясь под влиянием гнева, затем, придя в себя, стараются компенсировать причиненный ущерб. Но тот человек, который после того, как он пришел в себя, нисколько не сожалеет о произошедшем, не может представить перед Аллахом никакой отговорки. Так что мы должны в этой связи сделать самоанализ.
Ко мне на рассмотрение приходит много дел о ссорах между мужем и женой, из которых становится ясно, что когда люди находятся под влиянием своего гнева, они не понимают, что они говорят и что делают. И иногда они причиняют боль чувствам женщин. И иногда даже поднимают руку на женщину. Есть также и другие случаи, когда они не относятся друг к другу должным образом. И более того, когда комиссия по примирению или суд общины пытаются примирить их, то они упорно стоят на своем. Но когда принимается какое-то судебное решение о наказании одной из сторон, они просыпаются и начинают писать письма с просьбами о прощении и стараются исправить то, что они поступили несправедливо с другими. Да, такие люди, попросив прощения, после того, как они получили наказание, спасают свой исход. Но на них уже остается пятно наказания. А если бы они не попали в ловушку своего эгоизма и примирились бы, то дело не дошло бы до этого. Все эти люди должны подумать о том, как спасти свою веру. Но бывают такие, которые никоим образом не слушают, и затем они совсем отдаляются от общины. Знайте, что этот мир и все мирские пользы предоставлены нам всего на несколько дней. Поэтому мы должны подумать о своем исходе. Мы должны подумать о том, как мы можем стать обретающими милости Всевышнего Аллаха. Я часто обращаю внимание общины на то, что мы должны увеличить уровень своей нравственности. И мы не должны из каких-то мелких вещей попасть в ловушку своего эгоизма. Каждый член общины должен стараться, чтобы он был примером хорошей нравственности и высокого уровня гуманности. Да, иногда мы проявляем свои эмоции и проявляем гнев, и это свойственно человеческой природе. Но при этом верующий должен знать, что Всевышний Аллах дал ему несколько повелений относительно этого, поэтому мы должны сдерживать свои чувства и использовать их ради угождения Всевышнему Аллаху. Я только что рассказал в качестве примера о проблемах между мужем и женой. Посмотрите, как Всевышний Аллах повелевает помнить о богобоязненности в аятах, которые читаются в проповеди Никаха. В них содержится повеление, следовать которым должны и муж, и жена. Но люди часто не обращают на них внимания и не следуют им. Они считают, что никах уже совершился, и этого достаточно. Это те люди, которые упорно стоят на своем. Более того, они гордятся тем, что они говорят и делают. И они гордятся тем, что унизили другую сторону. И они уважают свои чувства, но нисколько не беспокоятся о чувствах других, утверждая, что то, что они сделали, это и является правильным. Потому что они считают, что так и надо было поступить с другим человеком, поскольку это было средством исцеления для другого человека, и не было никакого иного выхода, кроме того, что они сделали с ним. Если согласиться с такими людьми, то это будет означать, что та религия, которой они следуют, является неверной, потому что они говорят одно, а делают другое. Да, безусловно, они могут сказать, что это такое повеление религии, которому нам трудно следовать, но утверждать, что без того, что мы сделали, не было никакого иного выхода, это неверно. Этим они словно говорят, что их религия является неверной.
Всевышний Аллах же повелевает подавлять свой гнев и относиться к другим по-доброму, проявляя высокую нравственность, не упорствовать в своих ошибках и выполнять свои обязанности по отношению к слугам Аллаха. Более того, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, даже сказал, что тот, кто не выполняет своих обязанностей по отношению к людям и не становится примером проявления тех нравственных качеств, проявлять которые повелел нам Всевышний Бог, и которые очень необходимы для верующего, не выполняет свои обязанности по отношению к людям и свои обязанности по отношению к Богу, и его молитвы и поклонения совершаются только на показ, потому что эти поклонения не произвели в нем никакого духовного преобразования, являющегося отличительной чертой верующего. И в таких людях нет того смирения, которое может приблизить их к Богу. Если кто-то снимает на видео человека, находящегося в состоянии гнева, в наше время это очень легко и везде это доступно, то любому разумному человеку, увидевшему эту запись, когда он будет находиться в нормальном состоянии, самому становится стыдно. Теперь я расскажу о тех назиданиях, которые давал нам в этой связи Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, говоря о том, что когда человек находится в состоянии гнева, его разум становится лишен мудрости, и иногда он даже доходит до безумия. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: когда ярость и гнев возрастают, разум умирает. Поэтому наше внимание должно быть обращено к терпению, потому что благодаря терпению увеличиваются силы разума и мысли. Затем он изрекает: помните, что между разумом и яростью существует очень страшная вражда. Когда приходит гнев и ярость, разум не может сохраниться. Но тот, кто проявляет терпение и показывает пример выдержки, терпеливости, тому дается такой свет, благодаря которому появляется новый блеск в способностях его разума и мысли. И затем от этого света создается новый свет. Но поскольку в состоянии ярости и гнева сердце и мозг становятся темными, поэтому от темноты создается темнота. Затем рассказывается о том, что сердца тех людей, которые приходят в ярость из-за каждой мелочи, бывает лишено мудрости. Он изрекает: помните, что с языка того человека, который проявляет жестокость и приходит в ярость, не могут сходить слова глубокого понимания и мудрости. То сердце бывает лишено слов мудрости, которое очень быстро впадает в гнев от противостоящего ему человека. Губы наглого, несдержанного грубияна бывают лишены источника мудрости. Гнев и мудрость несовместимы. И разум того, кто находится в состоянии гнева, тупеет, и он лишается благоразумия, и ему не дается никакой победы и помощи ни в какой области. Гнев — половина безумия, и когда он разгорается, он может стать полным безумием. Затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: две силы делают человека идущим к безумию. Первая — это подозрительность, и вторая — гнев. Когда они становятся чрезмерными, Хузур поясняет, это означает,
что когда мысли человека постоянно и сверх всякой меры находятся под влиянием подозрительности и гнева, тогда в нем возникает безумие. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: так что очень необходимо, чтобы человек берег себя от подозрительности и гнева. Затем, описывая верующего и то, каким он должен быть, и что он ни в коем случае не должен терять разум и рассудок, иначе он впадет в безумие, он изрекает: мужчина должен использовать свои силы и способности уместно, и тогда, когда это дозволено. Например, рассмотрим силу гнева. Когда она проявляется сверх меры, то она становится предзнаменованием безумия. Между гневом и безумием очень маленькая разница. Сильно гневающийся человек лишается источника мудрости. Даже при общении с каким-то врагом не следует говорить в состоянии гнева. Затем рассказывается о том, что человек может называться истинно верующим тогда, когда он удерживает себя от гнева. И рассказывая об этом признаке истинно верующего, он изрекает: сдерживающих гнев и прощающих людям. То есть, верующими являются те, кто подавляют свой гнев и относятся к людям с прощением и снисходительностью. Хотя в Евангелии тоже есть учение о прощении и снисходительности, но оно ограничивается иудеями, и сочувствие Хазрата Исы, мир ему, не имело никакого отношения к другим, и он четко и ясно сказал, что ему нет никакого дела до других, кроме сынов Израиля, и ему все равно, утонут ли они или будут спасены. Так что прощение и снисходительность Хазрата Мессии, мир ему, были ограничены сынами Израиля, но круг прощения того Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, который пришел как Мессия Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, объемлет весь мир. Поэтому нам тоже необходимо делать круг своего прощения и снисходительности все шире и шире. И это есть тот уровень нравственности, который мы должны стараться обрести. Если мы хотим обрести цвет Всевышнего Аллаха, то нам необходимо обрести такие качества, как терпение, выдержка и снисходительность. Если мы хотим, чтобы с нашего языка сходили слова мудрости и глубокого понимания, и чтобы люди обратили к нам свое внимание, и если мы хотим продолжать миссию Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, тогда нам следует уберечь себя от состояния жестокости и гнева в своих повседневных делах у себя дома и в отношениях с другими людьми. Если мы никогда не хотим быть лишены сил и способностей разума, тогда нам необходимо защищать себя от всякого подозрения и гнева. Если мы хотим стать истинно верующими, то нам следует использовать свои способности уместно и тогда, когда это следует. Даже если иногда возникает состояние гнева, это не должно быть похоже на безумие. Напротив, это должно находиться в рамках улучшения. Проявление гнева и бесконтрольных чувств делает человека безумным. Так что очень необходимо соблюдать умеренность в этом. Если человек испытывает гнев, то, как я уже сказал, это должно быть в рамках исправления и в такой мере, в какой это необходимо для улучшения, а не для удовлетворения своего эго и доказательства своего превосходства. Также Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек, что тот человек, который проявляет гнев, лишается своей веры. И он также сказал, что красота ислама заключается в том, что истинно верующий, указав на то, что является высокой нравственностью, увещевает проявлять прощение и снисходительность и подавлять ненужный гнев. Так что для каждого необходимо принимать эту нравственность,
потому что без этого трудно стать истинно верующим. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, непрерывно напоминал в своих писаниях и высказываниях о том, что мы должны контролировать свои чувства. Но в нас есть слабость, заключающаяся в том, что мы не следуем его наставлениям должным образом. Это относится и к обычным мусульманам Ахмади, и к людям, занимающим какую-либо должность в общине. Есть такие люди, которые рассказывают другим слова обетованного Мессии, мир ему, и увещевают других, чтобы они контролировали свои эмоции, но сами они забывают о том, что Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Будучи правдивыми, проявляйте такое смирение, которое подобно смирению, проявляемому лжецами, когда раскрывается их ложь». Некоторые люди, будучи лжецами, стараются доказать, что они правдивы, и некоторые притеснители стараются представить себя в качестве притесненных. Как можно поверить, что у таких людей осталась хотя бы малейшая часть веры? Потому что вера требует, чтобы после того, как он пришел в себя, вместо того, чтобы упорствовать, он должен каким-то образом компенсировать проявленную им несправедливость. И если он причинил боль чьим-то чувствам, то он должен стараться исправить это. По крайней мере, он должен испытывать стыд от того, что он натворил. Мы должны проанализировать себя, думаем ли мы так или нет. Если кто совершил притеснение, находясь под влиянием временной ярости, то после того, как она прошла, он должен это исправить. Если он не исправляет этого и не чувствует стыда, и более того, если после того, как все закончилось, на него это не оказало никакого влияния, то о таком человеке обетованный Мессия, мир ему, сказал: у него нет истинной веры, и его вера только показная. Более того, эта его вера похожа на пузырь, на поверхности которого вода, а внутри воздух. Если бы он целиком состоял из воды, то это была бы вода, а не пузырь. Так что нам необходимо проанализировать, сколько раз нас притесняли, и мы все это вынесли и не отвечали, попадая под влияние гнева. И если мы являемся людьми, занимающими какую-то должность в общине, то сколько раз было такое, что несмотря на то, что другие притесняли нас, мы выносили решение, соблюдая все требования справедливости, несмотря на все его притеснения нас. Выдержкой не является то, что какой-то человек во время борьбы с сильным человеком говорит: «Я проявил большую выдержку и не ответил ему». Напротив, выдержкой является то, что человек мог наказать кого-то, но не наказал. В этом месте я хочу разъяснить одну вещь. Если организация общины предлагает наказать кого-то, не выполнившего требования справедливости и шариата, и он бывает наказан, то это не имеет отношения к тому, о чем было рассказано выше, потому что если кто-то совершил ошибку и бывает наказан за это, то в этом случае проявлять снисходительность и прощение становится грехом. Если кто-то приступает пределы и совершает притеснение, то судья выносит решение о его наказании, и это похоже на то, как родители или преподаватели наказывают детей. Такое наказание дается из-за какого-то преступления, потому что он нарушил повеление шариата или нарушил права других людей. Это разъяснение было необходимо, потому что некоторые люди, которых система общины наказывает из-за того, что они не соблюдали требования шариата, или из-за того, что они нарушали права других, сейчас тоже слушают меня. Некоторые из них уже пишут, и другие, вероятно, начнут писать. Вы произнесли проповедь о прощении и снисходительности. Простите нас тоже.
В этой связи я уже неоднократно говорил и еще раз скажу, я не испытываю никому враждебности. Некоторые люди пишут мне письма, наполненные ругательствами, но даже к ним в моем сердце никогда не возникло чувства гнева. Такие люди обычно не подписывают свои письма или подписывают вымышленными именами. Но даже если бы они подписывались бы своим истинным именем, то я уверяю их, что против них не будет начато никакого рода расследования, и они не будут наказаны. Пусть они ругаются столько, сколько им угодно. Да, я испытываю чувство жалости к ним, и у меня появляется возможность еще больше читать истихфар. Для меня это очень полезно. Наказание бывает только за то, что кто-то нарушил права других людей или повеление шариата. И наказание назначается с большой болью, а не с радостью. Тот день, когда в моей почте поступают письма от Назария Умури Ама и глав общин разных стран с просьбами о прощении кого-то, совершившего какую-то ошибку, но исправившего ее, бывает для меня очень радостным днем. Так что не принуждайте меня в тех областях, которые ограничивают мои обязанности. Я считаю также необходимым сказать, что когда на рассмотрение суда общины поступают дела, тогда суд или организация принимают решение в свете происходивших событий и обязывают одну из сторон вернуть то, что она должна. Допустим, если речь идет о каких-то финансовых делах, то одна из сторон должна заплатить, а обязанность другой стороны заключается в том, что если финансовое состояние должника стесненное, то ему должно быть представлено как можно большее облегчение и не упорствовать, требуя возврата всего долга сразу, потому что это есть повеление Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, чтобы мы не попали в ловушку своего эгоизма и совершили притеснение кого-то. Мы все должны всегда размышлять и благодарить Всевышнего Аллаха за то, что мы являемся последователями того человека, которого Всевышний Аллах назвал Мессией. Надо поразмышлять над тем, почему Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, был назван Мессией. Что отличает Мессию от других пророков? Нет никакого сомнения, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, во всех вещах, во всех особенностях и во всех качествах выше всех пророков. И он уже на вершине всего этого, потому что он является совершенным человеком, и его шариат является совершенным и завершенным. Но помимо него, когда мы смотрим на всех других пророков, мы видим, что у каждого из них есть то, что отличает его от других. Так что, вероятно, та особенная черта Мессии, которая отличает его от других, является причиной сходства с ним обетованного Мессии, мир ему. Разъяснение этого, данное Хазратом Обетованным Реформатором, да будет доволен им Аллах, очень интересное. Оно трогает сердце и заключается в следующем. Особенностью Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, является его учение о мягкости, которое он представил. Библия говорит: «Не протився злому, но кто ударит тебя в правую щеку твою, обрати к нему и другую. И кто захочет судиться с тобою и взять у тебя рубашку, отдай и верхнюю одежду. И кто принудит тебя идти с ним одно поприще, иди с ним два». Да, нет никакого сомнения, что все пророки дали учение о мягкости, но Хазрат Мессия, мир ему, посмотрев на все обстоятельства своего времени, усилил его больше всех. Так что это есть то особенное, что принес Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. И то, что Всевышний Аллах, назвав Хазрата Обетованного Мессию Мессией, сделал его похожим на него. Это означает, что он также повелел ему, чтобы он уделил особое внимание тому, чтобы учить людей мягкости. Хотя
Есть еще одна причина того, что Он назван Мессией, и она заключается в том, что Он пришел также для наставления и христиан, и по этой причине Он назван Мессией. Хотя Он также пришел к представителям других религий, и по этой причине Он был назван также и Кришной, и также Он пришел ко всем мусульманам и ко всем народам мира, полностью следуя святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и являясь его наместником. Вот почему Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в своем учении большое внимание уделил мягкости, увещал отстраняться от жестокости и в одном из своих писаний изрекает: «Богу угодно, чтобы вся ваша жизнь, вся ваша сущность претерпела глубокое и полное духовное преобразование. Он воистину требует от вас принятия смерти для прошлой мирской жизни, после чего Он даст вам новую, наполненную духовностью жизнь. Немедленно согласуйте ваши расхождения и примиритесь между собой. Простите прегрешения ваших братьев, ибо истинно зло являет тот, кто избегает примирения со своим братом. Он будет отвергнут, ибо он старается создать раздор. Оставьте тщеславие и сосредоточенность на самом себе, и все взаимные упреки, и взаимные неудовлетворенности. Даже будучи правдивым и справедливым и поступая по истине, будьте смиренны в обхождении, словно вы не правы, так, чтобы вы и сами подлежали прощению. Оставьте все, что раздувает ваше честолюбие, ибо дверь, куда вы приглашаетесь войти, не такова, чтобы пропустить раздувшуюся от честолюбия личность. Если мы сами не будем помнить об этой особенности Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, то это означает, что мы обманываем мир. Если мы сами не следуем этому учению, то разве мы имеем право призывать других к этому? Так что нам очень необходимо улучшить себя. Нам необходимо показать миру тот пример, увидев который, мир поймет, что мы уже полностью владеем своими эмоциями. Во время открытия мечети в Ирландии я тоже сказал, когда мы будем проповедовать, то люди будут спрашивать у нас: вы говорите об остальных мусульманах, которые не уверовали в Хазрата Обетованного Мессию, мир ему, что они лишены наставления, а вы сами уверовали в него. Но какое духовное преобразование вы создали в себе благодаря этому? Так что наш личный пример должен соответствовать нашему учению. Не все последователи других религий совершают безнравственные поступки. Надо поразмышлять о том, неужели все христиане или все индуисты или все последователи других религий ссорятся между собой? Нет. Среди них есть очень много таких людей, которые любят примирение и любят справедливость. Если среди нас есть и те, кто любит примирение, и некоторое количество тех, кто любит, то что отличает нас от других? Отличие будет в том случае, когда совсем исчезнет привычка к ссорам и раздорам, или, по крайней мере, она будет на том уровне, когда это незаметно. И мы должны проявлять неприязнь к тем, находящимся в малом количестве, которые сеют раздор. Для удаления зла святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, сказал: если вы увидите какое-то зло и в силах устранить его, то устраните его своими руками, а если не в состоянии сделать это руками, то сделайте это языком, а если не имеете силы даже для этого, то, по крайней мере, испытываете неприязнь к нему в своем сердце. Так что в ахмадийском обществе тоже должно быть понимание того, что надо испытывать отвращение к непристойным и безнравственным поступкам. Или можно сказать, что надо следовать тому порядку, который изложен в этом хадисе.
Если все это поймут, то даже несколько человек не будут совершать безнравственные поступки. И тогда каждый будет стараться увеличивать собственный уровень нравственности. Мы никогда не должны помогать никакому злодею. Мы должны выбирать тот путь, следовать по которому повелел Всевышний Аллах и Его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, о чем усиленно увещевал в наше время Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. Мы должны относиться к людям с прощением, мягкостью, снисходительностью и любовью. Если вы увидите, что кто-то из нашей общины притесняет кого-то, то это означает, что он напал не на притесненного, а напал на вас. Более того, он напал на всех нас. И даже более того, он напал на Хазрата Обетованного Мессию, мир ему. Потому что он унизил то учение, для которого он был воздвигнут. Так что нашей обязанностью является воспрепятствовать таким нападкам. Если не руками, то языком. Если не языком, то, по крайней мере, испытывать к ним отвращение в своем сердце. И мы должны молиться о притесненном, чтобы он был защищен от притеснителя. Если мы будем испытывать отвращение к безнравственным поступкам, и все наше общество будет испытывать отвращение к этому, тогда все эти дурные поступки и притеснения прекратятся сами собой. Но, к сожалению, иногда происходят такие случаи, когда в притеснении жены, кроме ее мужа, принимают также участие и его родственники, его родители, братья и сестры. И иногда в этом принимают даже участие некоторые люди ради дружбы, вместо того, чтобы примирить их. Так что для улучшения общества, вместо того, чтобы принимать участие в такого рода притеснениях, мы должны считать нападение на притесненных нападением на обетованного Мессию, мир ему. Если будет так, то вы увидите, как быстро наше общество улучшится, и тогда наше поведение и наши поступки будут вести нас к достижению той цели, которую установил Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. Дай Аллах, чтобы мы вместе с поклонениями могли установить высочайшие уровни нравственности, а не погрузившись в ссоры и раздоры, позорили имя Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Да убережет нас Всевышний Аллах от всякого рода личных страстей. Сегодня, после пятничной проповеди, я возглавлю заупокойную молитву по уважаемой Асие Бегам Сахибе, жене ныне покойного уважаемого Чодхри Мухаммада Абдур-Рахмана из общины Иннер Парк. Она скончалась 3 октября 2014 года. Инна лилляхи ва инна иляхи раджун. Ей было 69 лет. Она была внучкой сподвижников обетованного Мессии, мир ему, Хазрата Ахмада Яра и Хазрата Махтаба Биби. Да будет доволен ими Аллах. Она регулярно совершала все обязательные молитвы, совершала молитву тахаджуд и держала пост, постоянно поминала Аллаха, часто раздавала подаяние. Она была терпеливой и благодарной Богу женщиной. Она регулярно платила все взносы и совершала финансовые пожертвования, и была очень праведной и искренней женщиной. Когда в 1978 году против ее мужа было выдвинуто ложное обвинение, и ему некоторое время пришлось провести в тюремном заключении, она провела это время с мужеством и большим терпением. Она была мусия и заплатила все свои взносы, которые она обязалась заплатить. У нее остались 5 дочерей и 2 сыновей. Один из ее сыновей Ишлиякур Рахман, миссионер, работающий в Пакистане, а другой сын, Иджазур Рахман, работает в составе группы охраны. Она была тетей мученика Абдуль-Кудуса, учителя. Да возвысит Всевышний Аллах покойную степенями и простит ее, и даст возможность ее детям продолжать совершать ее добрые дела. После пятничной молитвы я выйду из мечети, а вы останьтесь здесь для совершения заупокойной молитвы. ये यहाँ हिफाजत खास के अमले में शामिल हैं।
आप मास्टर अब्दुल कुद्दूस साहिब शहीद की फूफी भी थी। अल्लाह ताला मरहुमा के दर्जात बुलंद फरमाए, मक़सद का सलूक फरमाए और इनकी औलाद को भी इनकी नेकियों पर चलने की तौफीक अता फरमाए। मैं बाहर जाके नमाज जनाजा पढ़ाऊँगा। नमाज के बाद अब आप यहीं मस्जिद में सफ़ें दुरुस्त कर लें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.